Всем огромный привет! Сегодня очередная у нас интересная посылочка с сайта AliExpress, давно полюбившегося. Это у нас сигнализация. Эту сигнализацию я заказывал для своего друга, водителя фуры. Вот. Будет она использоваться у него в самой фуре. Данная сигнализация, давайте откроем, посмотрим содержимое. Данная сигнализация у нас содержит два оптических датчика, которые перед собой видят на расстоянии 8-12 метров. Сам модуль, получая радиосигнал от них, может принимать от них сигнал на расстоянии до 300 метров в открытом пространстве. Просто у знакомого произошла недавно такая ситуация, когда, находясь на платной парковке ночью, а он спал, к нему залезли, вскрыв тент, воришки, и стащили два неприметных ящика, за которые он должен выложить фирме достаточно крупную сумму денег за утрату. Смотрев, чем можно обезопасить себя, мы нашли на сайте AliExpress вот такую вот сигнализацию. Данная сигнализация уже проверена многими людьми. Так, интересно. Так, больше ничего тут нету. Почему-то только один датчик. Один, наверное, в комплекте, скорее всего, это дополнительный, да. Ну, вот такая вот у нас, сейчас на камеру выставлю. Вот такие вот у нас упаковочки. Здесь основной модуль. Давайте пока дополнительный оптический модуль отложим в сторону. Откроем основную коробочку и посмотрим, что у нас тут имеется. Ну да, как я и говорил, здесь в стандартном комплекте идет сам модуль, то есть сирена, который принимает радиосигнал от оптических вот этих вот модулей. Значит, здесь у нас идет звуковая сигнализация и оптическая сигнализация, то есть какая-то тут, ну, типа как светодиод или вспышка. Так, здесь у нас кнопки выбора мелодий, кнопка увеличения, уменьшения громкости и не знаю, надо смотреть, может память какая-то. С этой стороны у нас кнопка включения, выключения. Также, если вы используете аккумуляторы, здесь мини-USB идет под зарядку этих аккумуляторов. Значит, батарейки у нас уже идут в комплекте. То есть китайцы постарались на славу. Так, здесь у нас все. Мануальчик такой небольшой на английском языке, в котором, в принципе, описаны вот все основные функции, что тут у него есть, чего нету. Переводить не буду. В принципе, тут сложного ничего нету. Такой мануальчик, оптический модуль и крепление к нему. Давайте пока коробочку в сторону отложим. Так, здесь больше ничего нет. Здесь тоже у нас в комплекте идут батареечки. Так, это все у нас вот так вот закрывается. Здесь у нас все включается. И также, если используется аккумулятор, тоже можно воткнуть, подзарядить их мини-USB. Значит, там батарейки, наверное, не активированы. Они, наверное, они в изоляции. Ладно, потом откроем. В принципе, при включении просто здесь что? Светодиод начинает мигать. Давайте, ладно, попробуем. Сейчас, чтобы видео было полным, сейчас я продемонстрирую, как это все работает. Сейчас мы снимем всю эту изоляцию.
батареечек и включим, посмотрим, как это все работает. Постараюсь все это быстро сделать. Так, все это дело закрываем. Так, включаем. Эту еще штуку надо. Так, здесь у нас тоже открываем. Открываем. Вставляем. Сюда. Вот так вот. Так, включаем. Все, загорелся у нас красный светодиод, который показывает, что оптический датчик готов. То есть мы его наводим в сторону стены, включаем основной модуль, который сигнализирует о движении. Раздается вот такой вот сигнал. Он сигнализирует, что модуль поймал. Hello, welcome. Так, модуль законнектился, и проверяем, значит, движение рукой. Делаем. Что-то он. Вот, все, поймал сигнал. Ну, это, скорее всего, не приветствие, а мелодия на движение. Да. Так оно и есть. То есть можно ее поменять. Ну, в принципе, тут все понятно. Также и второй датчик будет коннектиться при включении с основным блоком и давать ему такой же сигнал. Мелодию можно эту стрёмную поменять. Понятно, тут их 32, если я не ошибаюсь. Так, отключаем. Для этого датчика оптического у нас здесь такой шаровидный кронштейн, который можно у нас настроить, прикрутив к стене, как угодно повернуть этот датчик. Что-то не влезает. Ну ладно, короче, вы в принципе поняли. Здесь у нас два самореза и регулировочка самого датчика. Так, ну в принципе все. И крепеж к нему. Так, это у нас подставочка идет для самого основного блока, сигнализирующий нам о движении. Можно поставить там на стол, куда угодно. Ну, в данном случае товарищ владелец фуры будет в кабине держать этот блок, а два этих модуля установят в начале и в конце фуры. Вот. Так, значит, все, выключаем, откладываем. Значит, дополнительный блок идет в комплекте. Значит, пока распаковываю, скажу, что стоимость данной сигнализации составляет в районе 1400 рублей. Да, 1400 рублей. Ну, здесь все то же самое, только без дюпелей зеленых. Просто саморезики. Такое же, значит, крепление шаровое. Батарейки, интересно, есть? Нет? Батарейки такие же в комплекте. Все то же самое, только нет дюпелей. Так. Ну вот, в принципе. То же самое абсолютно. Подзарядка есть. Идентично. Ну, вот такое вот устройство. Интересно. Здесь тоже у нас коробочки из-под оптического датчика. Тоже инструкция идет. Мануальчик. Технические характеристики. И всякая остальная белиберда. Такой вот обзорчик. Все, спасибо всем за внимание. Ждем дальнейших посылок. Пока-пока.